Надзвичайна подія сьогодні трапилась на вулиці Першотравневій біля автозаводського райсуду. Чоловіки, батько і син, вийшовши із кафе, запідозрили, що із їх автівкою щось не так. Найперше вона відмовилась відкриватись. Далі була ціла детективна історія із працівниками міліції, сучасними електронними технологіями і пакетиками із білим порошком. Першу частину гучного скандалу на першотравневі ми даємо просто з перших вуст. Мы на месте преступления задержали людей, у которых в машине есть оборудование для скрытия машин. Водитель начал открывать машину пультом, то есть пульт не сработал. То есть, ну мы предположили, что здесь рядом работает оборудование, которое глушит сигнал пульта от сигнализации. Вот, мы прошлись по машинам, чисто ради интереса, посмотрели. Вот в этой машине находились три молодых человека, которые вышли из машины, как только мы сюда подошли. Вот. И сразу же. Как они нас заметили, ну то есть сразу же, как они вышли из машины, угу. сработал пульт, человек смог открыть машину. Понятно. Вот и в багажнике автомобиля э, мы нашли наркотики, которые нам по всей вероятности были подкинуты. В вот этой машине сейчас находится орудие преступления, которое взламывает чужие автомобили. Я так подозреваю, что здесь находится, скорее всего, сотрудник милиции, потому что вы видите, весь руководство, все руководство милиции стоит здесь и полностью бездействует. Води, водитель? Водитель, вот этот человек был позиционировал за рулем. Там закрыт сейчас человек, люди посторонние не дали ему убежать. Посторонний человек, где там лежит все оборудование, и я подозреваю, что и наркотики, которые только что пытались подкинуть в мою машину. Вот, все было под камерами автозаводского суда. Вот люди свидетели. Надо сейчас, чтобы сотрудники милиции и вы были здесь журналисты, потому что они пытаются увести сейчас все это в город дел. Мы сейчас предлагаем водителю проследовать с нами городской отдел милиции. При их, мы скрываем автомобиль. А почему это нельзя сделать здесь? Потому что а водитель не дает на это... Почему? Не, не, не. Как, как, это? Это? как, как, это? Это? как, как это? Он на месте О, преступления. Как? Мы, мы, его мы, мы проследуем все все городской отдел милиции. Не, не, не. не, не, не. Тут это. Денис, Денис Анатольевич. Да что вы мне будете указывать, он что, он что мне делать, молодой Нет, человек? Мы не будем делаем. А зачем вы сейчас собираетесь увести человека с места преступления? Мы его сопровождаем. Вы позиционируете средства массовой информации, что идет постоянные взломы машин. Мы задержали. Конечно. Мы задержали людей. Почему? Зачем их куда-то увозить? Открыта, будь ласка. Можно с вами поговорить? Мит... Шановный, э, открытой, будь ласка. А мы увидели, как они скрывают машины. Мы подошли к своей машине, не могли открыть, а этот человек сидел с, при... с приоткрытым окном, клацал ноутбук и на нас смотрел. Мы подошли к нему, они закрылись в машине. И сказали, что они из милиции. Хозяева машины увидели, что их машину, кто-то возле нее крутится, что-то ложит в багажник. Хотя ключи находились у них, машина стояла закрытая. Мы сидели в баре. Начинаем подходить к машине, машина Давай, не открывается. Машина. Моя, Рено. Я открываю машину, машина не открывается. Сын открывает машину, машина не открывается. Я говорю, сынок, где-то работает сканерист, пробегите, пожалуйста, по машинам. Они смотрят. Здесь э -э, три человека в машине. Два человека выбегают, закрывают машину, пытаются скрыться. Мы их пытаемся задержать, не получается, они убегают. Мы заметили, что в третьей машине сзади То стоит ноутбук с оборудованием, милиционер. с оборудованием сидит закрытый человек. Э, машина моя начала работать, я открываю. У меня машина новая, там ничего в багажнике нету. Открываем, сын говорит, а что у тебя за пакетик лежит? Я говорю, откуда я знаю? Мы достаем, он говорит, так это наркота. Мы начинаем, смотри же, что же это, кто здесь со сканером? Буквально через минуту подлетает сотрудник уголовного розыска, открывает эту машину, увидел, закрывает и кричит им «Уезжайте быстро отсюда!». Я позвонил на 102, вы видите, проезжали все. Начальник милиции, все и пытаются всячески эту машину отсюда забрать. Осмотреть Потому, ее непонятно где, куда-то ее увезти. Мотивируют тут, что тут сотрудники милиции. Понятно, что у простого смертного нет оборудования, которое может скрывать машины. Вот давайте мы общественность дождемся, вот люди посторонние, давайте дождемся, пусть они при нас. Водитель откроет, и там может, два человека сидят задукованные, посмотрите, не дышат, как они, они там задохнутся, их спасать уже надо. Есть заявитель, что подброшена наркота, они ее не вскрывают, говорят, давайте мы это будем смотреть в милиции. А зачем смотреть в милиции, Объяснить. Вот надо смотреть, где на месте преступления, посмотреть радиус они действия. Наркота он, вон, нет, лежит. Он... Милиционеры его изъяли. Я беседую по телефону, девушка. Пожалуйста. Михалыч, пришли мне машину госсовной инспекции по Казанскому суду. Давай. Я прокомментирую. У меня есть вторник, день, когда я комментирую все. Ну, сейчас отметим. Я сейчас сам еще не могу разобраться. Я что, знаю, что там в середине. Я знаю, что это мой коллега, работник улицы. Что там в середине, я еще не знаю. Мне надо для ну, этого... Ходите. Ви, ну, вин, Ви. да, вин даст доступ уже непосредственно в середине. Да. Конечно. Конечно. Ну как сейчас будем делать мелкое правонарушение? Будем разбивать окно? Я за это буду отвечать? И будем тогда смотреть, что там внутри? Что, другого выхода а нету. Вы видите, видите задерж... начальник а что ГАИ... их не Я лично я лично вы видел, как они видите? открыли мою машину. Это воровство. Чего вы их не задерживаете? Вы их не задерживаете? Как вы, вы задерживаете? Если он ходит, он? Он? как он? он как ходит. вы его задержали, если он ходит? Вот, Снимите человека, которого задержали. вот видите, он, он стоит ходит. курит. Не представится людина. Если спевработник, что он тут делает, с какого он спецподраздела, он работает. Оперативная работа. Слечим, с с он представится. С он представится. Да, ну, вот он, очередь, прежде гражданин, всего. Гражданин Украины, поэтому он должен прежде представиться. Всего он А, он оперативный? Ну, да. Я знаю, что работник работ... оперативный работник а милиции, милиции, который не обязан представляться э, первым попавшимся гражданином. Поэтому он не хочет попадать в камеру объектива. Пожалуйста, не дайте ему ехать. Потому что завтра расскажут, что это мы на них нападали, не дай бог. Я это связываю с тем, что сегодня вечером в 18.00 будет конференция по выдвижению меня депутатом от оппозиционного блока по округу номер 21. Буквально полчаса назад как я подозреваю, сотрудники милиции попытались сделать здесь провокацию. Если такое давление существующих и действующих сотрудников внутренних дел, то подозреваю, что значит и провладным партиям это выгодно, дискредитация новых депутатов от оппозиционного блока. И, скорее всего, по каким-то причинам это выгодно сотрудникам милиции Действительно ситуация из ряда вон выходящая Если с этого начинаются выборы, если нас пытаются любыми путями избить Партию, которая не согласна с многим, что происходит в нашей стране а По стране вы видите, что происходит любыми путями Оппозиционный блок пытается то ли не регистрировать, то ли как партию То ли не регистрировать как кандидатов наших депутатов разных уровней я связываю это только с этим. Мы хотим добиться на месте проведения всех следственных действий, в первую очередь, орудия преступления. Порошок вы видели, пакетик от порошка вы видели. Нехорошая ситуация. Я рекомендовал бы и остальным партиям не заниматься этими провокациями. Я еще раз повторюсь, оппозиционный блок в городе никого нигде, никак, ни через средства массовой информации, ни лично не обливает грязью. Я еще раз прошу всех думайте головой. Милиция на сегодняшний день, судя по тому, что последний час происходит прозоры, пока быть не хочет, любыми путями вам уже сказали. Пытается уйти с места преступления, убрать машину, пока мы не установим личности людей, которые находятся в машине. А это, по всей видимости, работники милиции. Я думаю, мы никуда не пойдем. Скандал із політичним присмаком продовжувався до самого вечора. Зокрема, усі чекали на працівників СБУ. Увесь час там чергувала наша знімальна група. І ось яке продовження та закінчення історії побачила. Вже ближче до вечора двох чоловіків, які знаходилися у машині, таки з неї вивели і повезли на експертизу на наявність у їх крові алкоголю та наркотиків. Одному з них, щоправда, знадобилася швидка медична допомога. Переглянути відео з камер відеоспостереження на будівлі автозаводського райсуду, не вдалося, оскільки робочий день працівників суду вже закінчився. А зі слів охоронця, код доступу на перегляд відео відомий лише відповідальним за те особам. На місці події також прибули один з прокурорів міста на прізвище Мельник. Народний депутат Сергій Каплін, депутати міської ради. Громадські активісти та, звісно, представники усіх змі Кременчука. Наразі автомобіль початали до ранку. До машини приставили охорону. Усі слідчі дії планують розпочати вже зранку. Коли свої двері відчинять суд там можна буде переглянути відео. Докладніше про подію ви дізнаєтеся з нашого інформаційного аналітичного тижневика день за днем вже цієї суботи.